Всем здорово. Отдали мотоцикл. Восход 3. Третий восход получается. Не знаю. Пойдет или на восстановление, или на донора. Ну, скорее всего, на восстановление. Тут чего нету. Проводки. Ну, проводка какая-то есть. Надо будет мотор покупать. Заднее колесо. Да, в принципе, все. Фару поменять. Поворотники купить. Вот этот багажник отпилить. Перекрашивать. Крыло вот. Заваривать надо какую-то. Пластину будет ставить. Будем устанавливать.